честь юбилейной даты 300-летия со дня рождения выдающегося философа эпохи Просвещения Эммануила Канта представляем вам версию виртуальной прогулки с прусским мудрецом по улицам Кёнигсберга 7 июня 1789 года. Именно в этот день Канта в его доме на Принцессенштрассе посетил русский путешественник, писатель, будущий историк Николай Карамзин. Вчера после обеда был у славного Канта, глубокомысленного, тонкого метафизика. Я не имел к нему писем, но смелость города берет, и мне отворились двери в кабинет его. Меня встретил маленький, худенький старичок, отменно белый и нежный. Кант говорил скоро, весьма тихо и невразумительно, и потому надлежало мне слушать его с напряжением всех нерв слуха. Домик у него маленький, и внутри приборов немного. Все просто, кроме его метафизики. Беседа длилась почти 3 часа, после чего философ, проводив гостя, отправился на прогулку. Кант имел собственное представление о необходимости прогулок. Философ утверждал: когда идут гулять, то это само по себе составляет цель, и, следовательно, чем дольше длится прогулка, тем она нам приятнее. Если же мы просто идем куда-нибудь, то целью нашего путешествия является общество, находящееся в данном месте, или что-нибудь иное, и мы охотно выбираем кратчайший путь. Наиболее идеализированное изображение дома Канта фасадом в стиле рококо представлено на гравюре 1842 года. Дом после смерти Канта неоднократно перестраивался и сохранил сходство с прежним только на дворовом фасаде. В 1893 году дом был разобран. Это Юнкерштрассе, одна из старейших улиц Кёнигсберга. Свое имя она получила впервые в XVI столетии. Со времен герцога Альбрехта здесь селились придворные, располагалась канцелярия, дома богатых юнкеров и ближайшего окружения прусских правителей. Писатель, переводчик, паркостроитель Андрей Болотов, который провел несколько лет в Кёнигсберге во время Семилетней войны, оставил любопытные записи о городе и его достопримечательностях. На оной улице стоят наилучшие и огромнейшие каменные дома, принадлежащие наизнаменитейшим прусским вельможам и нескольким принцам и графам. Южный ряд домов Юнкерштрассе граничил со старыми замковыми рвами и даже частично спускался в них. Здесь находилось самое старое здание этой улицы. Так называемый «старый дом канцлера» был пожалован государством в XVIII веке председателю судебной палаты фон Мюнхову. Во второй половине XVIII века зданием владел герцог Фридрих Карл Людвиг фон Шлезвиг-Гольштейн-Зондербург-Бекский. Короткая улочка вела от Юнгерштрассе к мельнице, возведенной в начале XVIII столетия. Одним из самых примечательных зданий на Кервидергассе в конце XVIII века был отель Deutsches Haus, немецкий дом. С 1682 года в здании размещалась синагога. Потом здесь устроили почту, а позднее гостиницу. С правой стороны к дому примыкала аптека Хагена. Отель представлял собой двухэтажное здание дворцового типа, поднятое на высокий цокольный этаж. Центральная часть дома была выдвинута вперед и завершалась треугольным фронтоном. Над крыльцом высился полотняный навес маркиза. Поверх навеса виден короткий карниз, на котором можно различить скульптурную фигурку Черного Орла, символа Ордена Черного Орла, учрежденного королем Фридрихом I в январе 1701 года. Главным украшением фасада были вертикальные восьмичастные окна с разнообразными наличниками. Для тех, кто спрашивал лучшую гостиницу в Кёнигсберге, неизменно указывали Deutsches Haus. На другой стороне улицы, возле аптеки, Иммануил Кант увидел друга Карла Готфрида Хагена, который, вопреки совету Канта, бросил учебу в университете и в 1772 году, после смерти отца, принял во владение придворную аптеку. Карл Готфрид Хаген со временем стал профессором Кёнигсбергского университета, преподавал анатомию, медицину, химию, ботанику, минералогию и фармацию.
Хаген дружил с Иммануилом Кантом и принадлежал к застольному обществу философа. В аптеке Хагена, помимо лекарств, можно было приобрести 4 фирменных изделия: шоколад, оздоровительный сироп, марцеллен, сахарное печенье, приготовленное детьми аптекаря, и сосуды с благовониями. Хаген устроил свой кабинет на 1-м этаже, в смежной комнате между собственной квартирой и аптекой. Отсюда он мог, сидя за письменным столом, контролировать работу в аптеке и был доступен в любое время. Кант задержался у своего приятеля, потому что они обсуждали новую книгу Хагена о восточно-прусских источниках воды. Философ засобирался домой. По сложившейся у него привычке он возвращался домой к 6 часам вечера, чтобы почитать книги и газеты и приготовиться к утренним лекциям.